благодарю, что вы решили разделить мою радость со мной, наш первый годик. Очень рада, что я отмечаю его с вами, со своими подписчиками, потому что для меня вы самые близкие люди. Всем спасибо! Мы, в общем, пришли на день рождения со своими тоже детьми, к этому прекрасному малышу. Что ему можно пожелать? В принципе, у него все есть. У него есть такие шикарные родители, братишка. Хотим пожелать, чтобы он вырос здоровым, счастливым, крепким мальчиком, умненьким. Ну, в принципе, у Элли детки, они хорошие, умные. If love is a skill, let me practice on you. If love is a skill, I've got so much practice to. Ну что пожелать, чтобы рос здоровым, крепким мальчишкой, чтобы все у него в жизни было хорошо. Всего самого лучшего, самое главное — это здоровье. Самое главное — слушаться и уважать родителей и быть счастливым мальчиком. Let me practice on you. If love is a skill, I've got so much more loving to do. Всей душой я хотела бы пожелать ему в первую очередь быть здоровым, расти маме и папе на радость, всегда приносить в дом счастье со своей улыбкой всей своей семье. И самое главное, еще раз повторюсь, это быть здоровым. Всегда все делали, и ты не расстраивался. Поздравляем тебя! Easy operator, come a-knocking on my door. Now come on, take a bottle, shake it up and pour. Take a bottle, shake it up, break the bubble, break it up. I'm hot, sticky and sweet, from my head to my feet. Pour some sugar on me, some sugar on me, yeah. Pour some sugar on me, some sugar on me. Some sugar on me, some sugar on me. I'm hot, sticky and sweet from my head to my feet. Я желаю, чтобы он всегда радовал маму на протяжении всей своей жизни и никогда ее не огорчал. Данильчик, поздравляю тебя с днем рождения. Хочу, чтобы ты был таким же счастливым, таким же милым, и чтобы ты был таким же крепким и никогда не расстраивал своих родителей. Я желаю, чтобы он рос всегда счастливым и здоровым мальчиком. Хороших ему друзей, чтобы во всем всегда везло, подрастет, и чтобы все складывалось. Желаю ему счастья, здоровья и любви, и чтобы учился на одни пятерки. Я желаю ему, чтобы он был всегда таким же милым. Главное — здоровье и счастье. Pour some sugar on me, some sugar on me, yeah. Pour some sugar on me, some sugar on me, yeah. Pour some sugar on me, some sugar on me. I'm hot, sticky and sweet from my head to my feet. Я желаю
пожелать Денису с днем рождения и чтобы он никогда не болел. Богатырского здоровья и счастливой судьбы. Прежде всего, я хочу пожелать здоровья маме, терпения. Это самое главное. И Данильчику я желаю расти, самое главное, здоровым. Когда он вырастет, слушать свою маму, радовать ее и никогда не болеть. Пусть будет самым счастливым и красивым ребенком. Пусть объединяет ваши сердца, чтобы вы любили друг друга еще больше, чем обычно. И пусть у него не будет отбоя от девчонок. Так что береги, Селя. Ты будешь, конечно, самая лучшая свекровь. Ну, в общем, здоровья мальчику. На самом деле я из Беларуси, Гомельская область, город Мозырь. А эта девушка из Якутии. Из Якутии. И мы от всего сердца, от всей души желаем вам всего самого хорошего, самого доброго, чтобы вы развивались, чтобы ваша душа была всегда наполнена только яркой энергией, оптимизмом, чтобы вы были самыми красивыми людьми и усовершенствовались. Также Данильчику, самое главное, я считаю, это здоровье, потому что дети заслуживают этого как минимум с рождения. И всех вам благ. Мы за вами смотрим, наблюдаем и любим вас. Уже год смысл жизни в одном слове. Мой сын, моя любовь, ты мое море. Целый год уходит из-под ног земля. Даниль, ты продолжение меня. Наверное, это с каждым должно случиться. У каждого должен случиться. Стараюсь запомнить тебя, храня я ноченькой темной. Мой малыш, мой родной. Данильчик, мама всегда будет рядом. А мне ведь больше в жизни и не надо. Бог меня дважды на. Пока еще можно потискать за щечки, мой самый родной, мой милый сынок. Наверное, это с каждым должно случиться. У каждого должен сын родиться. Ты для меня особенный, я знаю. И с днем рождения тебя я поздравляю. Я каждый твой пальчик на ночь. Пока спишься ночью с тобой любую. Я каждым из детства стараюсь запомнить тебя, храня я ноченькой темной. Мой сынок, мой родной. С днем рождения. Мама всегда рядом с тобой.